Привет, друзья и наши подписчики. С вами маджахеды на канале Вадим и компания. Сейчас мы будем показывать. Посмотрите, видите, поршень, дырка. Как вы думаете, зачем я ее просверлил? Такая тоненькая, наверное, миллиметра 4-5. Думал, потолще будет. Короче, вставим мы сюда сейчас вот такую петарду. Закачали газом обратно шарик. Заряжаем наш миномет. И хуярим до соседей, блядь. Миномет заряженный. Так, а теперь надо его поставить. Тут тем более вот это острое. Дай хоть бумажку. Давай быстрее копытами шевели. Сеня уже готов. Стартовой. На низком старте уже. Собака уже на низком старте. Это что, так держать? Ну а что? Какой-то, а он на шарике стоит. Так а что кирпички? А ну чтобы переть трубу. 2 кирпича. 2 давай. Направление же надо правильно отдать. Это у нас новогоднее представление, шоу. С той стороны. Да. Собака на низком старте, блядь. Все готовы. Можно трошки отойти. Так что, пацаны, смотрите, 12 серия. Мелитопольская жопа. Поршень уходит в Мелитополь, да? По месту прописки. Держи, не ссы. Ты где смотришь? То нормально. О, то всё. нормально все. Она сильно херакнет? Нет, как всегда. А? Давай я, иди. Так, все смотрят внимательно. Это заходит туда этот, как его, фитиль, да? Бельфордовый шнур. Это бенгальский огонь. Заебись. А где поршень? Где? Нет, тогда больше. Давай. А потом перехвачивать как будешь. Так ми ж підсунемо пеньок. О. Давай через трубу Ну на, держи. Так, ну теперь начинается самое интересное. То, что я говорил, будем вырубывать, делать больше дырки для охлаждения. Вот это вот родная прокладка-то, что с такими дырочками. Мы их вот увеличили, вот такую сделали, вот такую сделали побольше. И здесь чуть-чуть прорубали, потому что мы когда крутили помпу, тут самое большее давление. Мы, кажется, чуть-чуть добавили. Так, вот тут вот мы добавили, тут маленькая вот была. Теперь будем вырубать, в общем, дальше. Здесь сейчас вырубаем одну. В общем, по одной будем вырубать, чтобы не ошибиться. Так, будем вырубать. Сделали с запорожского, у нас запорожский торцион
для всех условий, да? Вадим, Да. Сталь хорошая там просто. СССРовская? Да, Сардепия. Или потому что Запорожец? А, потому что больше всего, что подключил. Какое-то преимущество. Это первая машина, на которой... Я когда-то сделал на заводе ниндзевский меч снял. И на проходной забрал. Так классно отполировал. Там ты что, нагревать кладу. Так ты... А ты там был ниндзю включил. Нехуй махать на проходную. Ниндзю. Так я його низу, так як він побачив, я не знаю, понял. Так, рубаем на алюминии. Так, есть одна дырочка. Так, идем рисовать другую. Так, ложим. Смотрим сюда. Так, ну тут большая. Тут, в принципе, большая. Ну, можно тут больше одну прорубать. А тут можно даже рубануть чисто трубочкой. Так, тут рубанем. Так, смотрим. Тут рубанем. И тут рубанем. Сейчас 3 штуки вырубаем насечкой. Есть. Раз. Два. Три. Страшно, но рубаем. Потому что мы привыкли, всегда пошел на базаре, купил, поставил. А оно, оказывается, делают китайцы. Не понимают наших двигателей. Им похрену. Им шаблон привезли. Они затуманили, а там чи буде вода бежать, чи не будет, это уже ваши Так проблемы. они делают все по своим глазам. Так что, ну да. Больше будешь прокладок покупать. Чаще. Вот так, да? Чаще будешь покупать прокладки. Так, все. Первый цилиндр мы усилили. Сейчас пойдем еще посмотрим. Может еще где-то рубанем. Так. Ну что, тут прорубано. Тут прорубано. Я думаю, мы усилили все, что могли. Даже тут у нас добавилась продувочка. Так, все, передние усилили, этот усилили, продувку увеличили. Я думаю, должно быть все нормально. Попробуем еще таким макаром. Ну все, сейчас будем устанавливать головку. Так, пришла головка. Поехали. А ну зайди сюда. По-моему, это труба. А, підв'язана, блін. Нож, неси бігом. Бігом, блін. Отак от. Побіжав, да? Ой.
села. Сам. Так, я не знаю, масло было надо мазнуть. А дай мне, принеси масло. Так, мажем трошки. Трошки мажем маслом. Чтобы мягенько пошло. Болты помыли. Куда ты? Дай масло, дай. Болты помыли. Шестигранник. И на стрелку будет. Так, затягиваем головку. С нашей моднячей прокладкой. Сейчас закрутим трошки свечи, чтобы туда мусор не попал. Наживим. И будем затягивать головку. Как говорится, мы работаем без динамометрического ключа. Работаем на глаз. Так. Я уже середину чуть подтянул. Опа. Ага. И поехали. Крест-навкрест. В две затяжки будем. Первый раз протянем. И потом пройдем второй. А потом после прогрева двигателя еще раз, наверное, третий протянем. Посмотрим. Но с прокладкой шутки плохи. У нас тут специальный динамометрический ключ есть. Первую протяжку сделали. На сколько? 10 дюймометров. Добавляем сюда. Тут набираем еще, подкручиваем тут. И тянем второй протяжкой. Сколько там? 18 ньютонометров? Сейчас сколько? Так, надо, чтобы 18. Ты что, снимаешь 18 стрелку? И тянем вторую протяжку делаем. А то еще скажут, мы неправильно собираем, Ну, да. не по фуншую. Что-то стрелка не поднимается. Не Надо, поднимается? надо на штангу сходить. Да? Да. А ну монтировку принеси. Или трубу. Так, я думаю, все. Так, протяжку провели. Собрали все, подключили, залили масло, сейчас доливаем еще чуть-чуть. Так, там нижний уровень. Так, заливаем тосол. Все происходит в реальном времени, Течи нет. без перемоток. Хотели вчера вечером завести, но не рискнули. Думаем, ладно, уже утром попробуем. Полночи не спал, переживал. Вадим, ты спал сегодня ночью? Вообще не спал. Вообще не спал? А что ты, бухал? Нет. Что-то Печку топил. шашлыки жарил. Да ты что, нет. Что наловил? Ты за не под низ заглядывай Да давай. что Стоишь поднес? тут Ничего ебалом. там не течет. Так смотри, Вообще. бля, як потечет, блядь, 200 гривен тосол. Все, пробуем крутить. Нигде не течет? Нет. Ну, с Богом. Наблюдаем. Переключаем на газ.
Работает на газу уже. Ну все, сделали машину. Сейчас покажем, как она у нас заводится. Сегодня 24 декабря. Вот это мы провели капитальный ремонт. И потом я скажу, сколько на спидометре километров. Смотрите, с полтычка заводится. Все, машина работает на газу. Да, я покажу, сколько километраж. Так, километраж у нас 21 817 километров. Вот так вот. Вот это мы сделали капиталку 24 декабря. Так, ну а теперь мы закончим нашу, отметим еще одним фейерверком. Идемте стрелять. Дубль 2. Попробуем сейчас одной петардой поршень выбросить или нет. Положим одну петарду и вставили поршень. Выбросила. Что ты, серый, дрожишь, да? Дрожишь, ничего, сиди. Жди. Так. Ну что, ребята, вот так вот мы отметили сборку машины. Ставьте лайки. Если вам понравилась наша пиротехника, напишите в комментариях, продолжать нам стрелять сегодня. Собака говорит, что продолжайте.